Пані Олено, після цієї війни Україна з ким буде? З Америкою, з Європою, з Росією? Чи ще один варіант, вона буде нейтральною? Е, ну, точно не з Росією. Точно не з Росією. У мене по картам Союз. Україна з Європою? з Європою? Ну так, якісь страни, ну, зрозуміло, да? не з Росією ж Союз. Нет, А с Европой или с Америкой? Вот тут тоже, знаете, не такая история. Что... Будет Америка же, она как бы так віддаляється. А, поскольку, как бы кто не хотел, смотрите, Россия хочет, чтобы Украина была залежна от них, да, путем там махинации с э, властью своей. Э, США тоже хочет, чтобы Украина была, да, под, под управлением. Угу. Но так не будет. Так не будет. Показан свой союз. Какие отношения будут у Украины с США? Какие у Украины будут отношения с США. Но после войны в Украине. Это то, что я вам сказала, видите. Какой-то момент. Какие-то сложности будут очень в США, очень сложности. А вообще, ну, такие отношения по умеренности, ну, нормальные отношения, ну, партнерские такие, ну, не под Тут же в чем и фишка, видите, чтобы не дать Украине, чтобы она была самостоятельна, чтобы она... А изначально карты показывали, что оно так и будет. Вот все равно с 22 года, что она будет ну, мощным игроком на мировой арене. Мы тогда не понимали, как такое может быть да, в 22-м. Сейчас мы понимаем, даже исходя из сегодняшних разработок, тех уникальных разработок, которые делают в Украине, и все остальное, то, чего мы еще не знаем. Ну, оно да, оно к этому идет в том числе. Тут по Донеччині окремо хочу питання, бо там вже ж е, інсайдери казали, що під час останньої телефонної розмови між Путіном та Трампом, то Путін казав, що типу він готовий віддати окуповані частини Запорізької та Херсонської областей взамін на те, що Україна віддає повністю всю Донецьку, чи ви бачите, що ми можемо вивести війська з Донецької області? На сьогоднішній момент взамін на Херсонщину та А, ну, там же вы же понимаете, как ему верить. Ну, это ж... Я делаю расклад, что это так. Э, Украина выведет войска с Донецкой области. Ну, там, где сейчас... Украина выведет войска полностью с Донецкой области. Ну, давят на Украину перед выбором Сталина. Но я не вижу пока что, я не вижу на сегодняшний момент, ну и тогда я не видела. Ну-ка, уход, это чей уход. Я не вижу, но давление будет еще продолжаться. На сегодняшний момент нет, не вижу. Не, ну просто смотрите, опять же, тут э, здесь не, дело не в этом. Здесь вообще оно как-то, ну, из меня, конечно, стратег, э, если по картам говорить, э, это дает, э, понимаете, здесь еще хитрость. Во-первых, Донецкая область, я так понимаю, что нужна третьей стороне, они обещали, это Китаю, да, чтобы официально он там добывал. Я об этом много говорила. А потом это стратегический плаздам, чтобы двигаться дальше. Понимаете, мы сами себе таким образом несем, ну, даем потом, да, что это может быть рывок. Здесь этого нельзя делать, но я не вижу этого. Так а він дійсно Путін збирається повернути окуповані частини Запорізької та Херсонської області, чи це знову ж таки. Е... По хитрості як то Кинути все, знаєте, вот так, хитрить, щось. Ну типу, що відводити боє... війська, там, наприклад, по 200 метрів на два місяці. Типу щось з того, так? Дійсно, действительно, збирається в Україні вернути там Донецьку. Ферсовку. Донецьку ферсовку. Ну, какой-то обман здесь, видите, тут сразу какой-то обман и в раскладе у меня там было. Ну, по типу, да, ограничено как-то. Вот вроде мы там выводим, а мы там тянем время. Ну, они говорят, ну как он собирается вернуть, если он собирается, ну, у него планы Наполеона двигаться вперед, понимаете? Здесь не про Украину, здесь в целом про планы. Ну, Украина, само собой, да. А в mm -hmm. Запитайте, в пані Олени за Запоріжжя, а саме за космічний мікрорайон. Він знаходиться на в'їзді до міста і лежить саме з Оріхівською, межою з Оріхівською трасою. Чи не зайдуть росіяни в Запоріжжя з цього напрямку, саме з космічним зайдуть, Давайте до запроводжуємо. Они только могут зайти, как бы планируют то, о чем я вам говорила, только путем предательства и открытых дверей, то, что они пытаются давить. Будут россияне в Запорожье с космического микровина. Нет, но. Нет, но они э, прощупывают весь почву, чтобы предательство было. Для этого раскачивать ситуацию. Запорожье это как Одесса и другие, мы смотрели, места Украины, раскачать ситуацию внутри. Мой ответ нет. Вы бачите, что этого року Трамп дотисне Путина на перемирие, или нет? У нас свершилось еще по сути два месяца. Ну, два, два месяца с хвост. 2025 -го года, до конца 2025 года прям додает 7 гальмира. Шанс такой есть. Это, знаете, такое есть, опять же, да, шанс небольшой. Ну, ограничить его ограничить, чтобы он там не стрелял по Украине, ограничить его в чем-то. Шанс есть, но видите, Кремль, Кремлю сейчас это невыгодно. Во-первых, у них цель стоит Донецкая область, кровь из носу им надо. А во-вторых, это отвлекает, опять же, смотрите, отвлекает от той ситуации, как бы у него, у них то, что с Бортниковым произошло, у них рухнуло, рухнул баланс сил. И как бы у них началась борьба за власть заново, и там по раскладу было, что есть шанс у того. Ну, там они все по дьяволу, но, как я говорю, есть один с извилиной или одна башня с извилиной, которая за мир, которая понимает, что надо останавливаться уже. Вот у него появились шансы, но ему надо время. Но это, это надо еще время. То есть шанс есть на это, но маленький. А а какой-то дуже-очень пані... шаткий, дуже хрупкі. Ну, маленький шанс. А ви робили про цю башню Кремля, яка за мир? Хто туди входить? Це о, о, той його заступник адміністрації Путіна, який нещодавно подав якого звільнили, да, його звільнили. А, ну, о, ні, це тут э, з України, который, так? Да? Э, Дмитрієв Кирило? Ні, Не, ні, кото звільнили. Это... Ну, он же был родом с Украины, или что. Це козак, Дмитро козак. Козак, так. Козак, да. Не, это не то, там ну, на картах не написано. Хотя там mm -hmm. э, пишут, что кто там у них э, можна сказать, там по фамилии, Ну, есть там какие-то. Я, я зрозумів. короче кажучи, це не Це Не ж козак, якраз. Не, не він. У нього шансів ніяких, щоб він там розкачив в Путін показово провів ядерні навчання. Була запущена міжконтинентальна балістична ракета ЯРС, яка може нести ядерний заряд, і вона вдарила по Камчатці. Ну саме по суті, це був такий сигнал для Трампа. Чи це так, он у нас. Потом, давай так. Для чего Путин проводит эти ядерные навчания? Ведь что реально собирается ядро ударить? просто була така Я перед вами сделала расклад. Он выпускается. Да, нагнать страха на всех. Они сами боятся этого. Но видите, им позарез... Это угроза прямая США, Британии, Европе. И такой момент, отцепитесь от Украины, грубо говоря, пусть Украина отдаст нам, да, вот опять же пресловутую Донецкую область, там то, что они хотят. Но при этом у них, опять же, да, ничего не меняется, имперские замашки у них остаются и планы захвата других стран и других территорий у них остаются. Они сейчас стоят на грани. Действительно, есть опасность, что они могут... недаром там межконтинентальная, да, вот прозвучало слово. Да, она они, через всю Россию на чеснове. Да, это та, которая, которая может ударить по спутникам. И у них есть такой план. Был я расклад, есть такая опасность, что они могут ударить, но по чужим флагам, вроде как, не они. Ну, при помощи Китая, да. И есть такая опасность, что они могут запустить куда-то по воде. Это правда. Вот они сейчас стоят как бы на раздорожье. Потому что, потому что перед этим все время карты показывали мир на, на, ну, на слоне спящего вулкана. Ну уже давайте, просыпайтесь все, додавливайте эту гидру, додавливайте. Понимаете, все к этому идет. Они, да, они готовы натворить горе у себя, потому что это непредсказуемо. Мы знаем их ракеты и как они себя ведут. И третий вариант это опасность поставить Беларусь. как вариант, они могут какой-то недоорешник или что-то типа такого запустить с территории Беларуси. Люди пытают, чему же Россия запустить вот эту новую свою ракету, этот Ярс, не Ярс по Львову, эту межконтинентальную баллистическую ракету? Ну, было такое питання глядачев. Я не подумал, что что-то нагнітаю. Ну, поставили мне, вот я его и озвучиваю в эфире. Ну, что ядерку Нет, нет. Здесь хитрость. И я смотрела, тут, знаете, если мы говорим про Украину, ЯРС это межконтинентально, поняли? Это на спутнике. Там же у них разные виды сейчас этого недооружия. Там опасность остается для Украины это что-то связано либо с оккупированной территорией по отшельнику, либо же там, где ближе к линии разграничения. Но там, где либо нет людей, где мало людей. Вот почему-то так. Вот туда опасность. Она там висела раньше, и она такая остается. Нет, для Львова нет. нет. нет, нет. нет. На Днепропетровщине. Они все время показывают, что, видите, их ограничивают, чтобы они не били, не били. Так, разобью полностью. Шла я не полностью. Здесь карта выбора. Ну, чтобы прямо полностью, ну, создать ей сложности, да. Угу. Большие сложности, да. Ну, вы стоите, я так разумею, что. Каменская Гласуски. Каменская Гласуски. Мм. Ну, должна да, буде іти атака на неї ще. Мм. Mm План. -hmm. Будемо надіятися на лучшее. Таке питання, Наталія, нам пише Рахункова палата, надала звіт, за яким за 23-24 роки було виділено на захист енергооб'єктів 36 мільярдів гривень. Uh, використано лише з них 18 мільярдів uh, гривень, і зараз дуже багато знову ж таки, і в депутатському середовищі, і там громадські активісти кажуть про те, що ну немає належного захисту для наших енергооб'єктів. Тобто, у нас уже четвертий рік іде війна, а не побудовано там. Саркофаги ці не стоять там а все обмежується мішками з піском. А мішки з піском при першому прильоті, там неподалік шахеда, вони одразу ну, розлітаються. Ну, це це, це воно не, не рятує. Чи дійсно, пані Олено? Ну що у нас виходить гроші, що розікрали на, на захисті, чи що в чому справа? Як ви бачите? Бо це дивіться дуже схожа по всіх регіонах Ситуація вона майже майже однакова, Всюди така біда. Десь кажуть більше, десь менше, все таки, знаєте, якби не, не всюди, ну правда. Да, есть трошки місцевие, Влада О, видите, Манипуляция, да. Тайная манипуляция, да. Да, на этом очень хорошо кто-то нажился. Ну, понятно, не, не одна фигура. Это правда. Ну, смотрите, еще раз, четвертый год полномасштабного вторжения. Летом во все говорили, предупреждали, что они будут бить, будут бить по энергосистемам, по газосховищам. Що ти робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Там, де тайм-коди.